я вам сразу скажу, я не изменял Значит, вообще мужики делятся на две категории. Значит, на тех, кто изменял, и на тех, кого еще не спалили. Так вот, я повторюсь: я не изменял. Потому что в нынешней экономической ситуации вообще, жена реально обходится дешевле, чем любовница. Любовница как? -то. Ну, это, цветы ей подари, колечко ей купилось, в ресторан ее сводилась. Ты представляешь, во сколько она тебе обойдется? А жена обойдется, а жена обойдется. Вот так. У меня, короче, один кореш есть знакомый, так он каждой своей новой любовнице, Вася, машину покупает. Я когда об этом узнал, предложил ему с моей замутить, прикинь. Вот. А вообще-то я за семейные ценности, Вася, серьезно говорю. Тем более, что в моей семье все ценности на жену оформлены. Вот. Значит, э, если по чесноку, то был у меня один грешок, только никому. Разок я изменил, конечно. Вот. Но наша семья, Вася, перенесла это знаете, мужественно, знаете как говорится, рана уже зажилалась, рубец затянулся, ухо приросло, да и глаз правый у меня уже видел. Если честно, я отделался по легкому в этой ситуации. А вот кореш мой. Ему жена сказала, что если застукает его с любовницей, то убьет. Так он после этого, прикинь, в открытую начал к теще заливать. Вот. Есть у нас, конечно, такие, которые вообще не изменяют. А есть такие, у которых зависимость, ну которые не могут не изменять. Так вот, пацаны рассказывали, что у такого одного чудака Вася жена повезла к бабке кодировать. Так он там с этой бабкой такое вычудил, я вам говорю, это кошмар. Еще многие говорят, что секс за деньги, это типа неизменно, не считается. Я по этому поводу ничего сказать не могу. Мне Вася за секс деньги пока никто не предлагал. Еще, знаете, из-за чего все это происходит? Потому что упали, Вася, моральные устои, особенно сейчас, когда потеплело. Женщины, Вася, ходят полуголые. Вон, еще одна пошла, Вася. Ладно, пойду скажу ей, чтобы юбку подлиннее сняла. Ой, откуда? одел. Всем пока, с вами был Жека. А с вами еще не был. Девушка.